Добрый день, дорогие друзья! Сейчас мы находимся на Тайване у одной из компаний, которая занимается непосредственно пайхо, то есть хунбэем, финальной обработкой чая. Сам человек тоже фермер, у него есть 3 своих плантации, но еще также он сотрудничает со многими другими. Вот, у него самостийная такая необычная коллекция чая, и мне очень нравится, особенно Цинсяну Луна, у него очень интересный. Вот, собственно, он сам подошел, сейчас достает оставшиеся ложечки. И сейчас мы здесь пробуем, прежде всего, красный чай с Жиюэтан и несколько сортов Цинсяну Луна. 2 из них такого чуть более сильного хунбэя, но не совсем такого темного, да, а просто вот дополнительно один раз еще сделали пайхо, то есть не такой цинсян, как обычно бывает. Чай здесь лишань, чай из Цуйфэна, который сейчас заменил Даолинь, который вырубили пару лет назад, и несколько еще других улунов будем пробовать. Здесь классическая абсолютно дегустационная посуда, которая используется на всех производствах и во время конкурсов в том числе тоже. Вот, мы сейчас тоже не исключение. Будем пробовать разный чай, надеемся что-то выбрать. В прошлом году у него абсолютно был невероятный хуньюй, то есть красный чай номер 18, еще его называют или красный нефрит, рубиновый чай, да, то есть дословный перевод хуньюй — это красный нефрит, то есть рубин. Вот, и руби 18, собственно, тоже от этого же названия происходит, то есть рубиновый красный чай тайваньский, один из самых известных вообще тайваньских сортов. Вот сейчас мы, собственно, их и будем дегустировать. Там不喜欢，不要用茶，煮茶叶也不能用的，不能用的。对身体没有什么问题的，但是桌子像这种用很多盖碗好，如果要是方便，这样的话你喝起来才会知道说啊，原来是这样。对。什么颜色都有。Я делаю такой контрольный 4-й пролив. Посмотреть, во-первых, как чай держит проливы. Ну и некоторые чаи, как мне показалось, не очень раскрылись. Вот мы выбрали в результате. Здесь у нас сейчас 8 сортов, из них 2 красных. Получается, лунов всего 6. На самом деле тоже еще просто сейчас у нас начало ноября, не все чаи еще готовы. Здесь именно высокогорный в основном чай, то есть все, что выше 1500 над уровнем моря, поэтому еще где-то половина чая не готова вообще. Вот, поэтому то, что есть, то сейчас и пробуем. И вот из этих вот 6 сортов улунов 2 нам очень понравились, 1 под сомнением. Будем сейчас тоже пробовать чай из лишань. Вот, посмотрим, сейчас подольше подержу последние проливы. Вот, действительно, очень улуны разные, и очень здорово сравнивать одновременно много сортов, потому что когда ты пробуешь их, не сравнивая в разных местах, там, и потом вспоминаешь, какой же там был чай, это довольно сложно. Тоже, конечно, можно, и тоже мы так делаем, потому что не всегда есть возможность выбрать одновременно много чая. Точнее, наоборот, почти никогда такой возможности нет, потому что, как правило, каждый фермер, у него там 3, 4, 5 сортов. Здесь человека чуть побольше, потому что он именно покупает молоча, собственно, да, и делает финальную обработку. Здесь, правда, не называется молоча, здесь называется это тиньча, то есть светлый чай, потом делают уже хунбай. Бывает, уже после того, как все продегустировали, я говорю, ну, что еще-то есть? Он говорит, ну, так, типа, уже все, вроде все попили. Я говорю, как? Ну, как все попили? Есть же что-то точно еще, что мы не пили. И достает, значит, 2 драгоценности. Одна Цилайшань место называется, сейчас понемногу расскажу, а другое Фушоушань, это самый высокогорный сад чайный, где мы тоже были. Уже там чай очень такой особенный прежде всего по цене. Вот. Но мы сейчас оценим, может быть, нам он понравится в этот раз, мы его возьмем, потому что в прошлый раз нам показалось, что просто идет оценка именно прежде всего за место, за известность. Вот. А вот это место Цилайшань очень интересно тем, что, как вы знаете, Даолинь срубили сады, там была высота 2600, вот. А это на противоположной стороне той же самой горы, примерно на 350-400 метров ниже находится место. Вот. И, как говорит хозяин, чай тоже оттуда очень хорош. Мы сейчас будем пробовать.
Вот, потому что интересно. То есть я еще с этого места не пил. То есть Цуфэн, например, мы пили ранее, а вот отсюда нет. Сейчас будем пробовать. Кстати, аромат очень-очень хороший и действительно напоминает Дуэлинь чем-то. Ну и в качестве винца, скажем так, сегодняшней программы, очень необычный чай. Ну, кстати, подобную технологию мы уже ранее у нас был чай тоже из Синьчжу, собственно, да, Дунфан Мэйжэнь. То есть это красный чай, сделанный из сырья улуна Дунфан Мэйжэнь. Вот. Мне тоже показалось крайне интересно. Вот это, то есть он весьма. То есть это и красный, и все, скажем так, особенности Дунфан Мэйжэня, все его ароматические свойства здесь тоже проявлены, но, конечно, по-другому, не так, как в улуне, но это крайне необычный чай, причем еще, что интересно, у него прям даже свойственна Дунфан Мэйжэня история с ароматом, то есть когда остывает чай, да, сам лист остывает в сосуде, который заварить, он дает еще больше аромата, в отличие от, например, того же улуна, да, который, когда остывает, аромат скорее более не такой яркий становится, то Дунфан Мэйжэнь как раз здесь так. Это красный чай, сделанный из Дунфана. Причем, кстати, из очень хорошего, то есть, судя по чайному дну, ну, такой не совсем маленький листик, но такой средний. Вот, много почек, то есть очень приятный. Внешне выглядит он практически так же, как какой-нибудь Динь Мэй, там, или даже Анси Сипин Хунча, там, да, красный чай из Анси, который много лет мы уже продаем. Ну что же, продегустировали оба самых высокогорных улуна Тайваня. Сейчас у нас здесь Силайшань и Фушоушань. Вот, очень его понравились. Прям вот реально вот это чувство жунь, когда вот маслянистость такая обволакивающая, проявлена здесь максимально. Вот, мне лично понравились. То есть в прошлом году мы пили вот этот Фушоушань, причем он был дороже и хуже. Вот, в этом году это не так. Это очень радует. Кроме того, впервые вот такой чай мне достался. Возможно, я вот этого пробовал, но может он был под другим именем. Такое тоже здесь бывает. Вот, но мне лично тоже очень понравилось. И место как бы интересное. Может быть, кстати, еще съездим туда, потому что это, собственно, хозяин, собственно, это его ферма и есть. То есть у него 3 высокогорные плантации, как я говорил, и еще несколько, с кем он сотрудничает, кому он помогает именно делать финальную обработку.